28 грамів. Тут да обанува десь тут сайдів. Зараз робимо евакуацію родини з вулиці Європейської. Далі прямуємо на вулицю Ливаневського і далі ще одна адреса. Після того, як останні 2-3 доби. Костянтинівку майже цілодобово накривають вороже вогнем. Дуже збільшився потік людей, які намагаються і мають бажання Там Америки відриваються зриваються, рік <реку> палає. переехал с Антуриновки, разбили дом, переехал к знакомому жить. Там нема ничего целого, живого. Там ужас просто. Я даже словами не могу пересказать. Дроны летают, да? Постоянно? Да, то они пешком ходят. Там уже не летают. Обстрелы ужас. Каждый божий день. Вчера, ой, штук 18 насчитал, честно. Зараз відвезли людей, передали волонтерам. Поки їздили, надійшло ще дві заявки на евакуацію. Тому зараз знову повернулися у Костянтинівку. З однієї адреси забираємо бабусю, з іншої адреси забираємо чоловіка. Тесты, тут, телефон. тут, Тут, телефон вот у меня. Все, давайте только быстрее. Я сейчас... быстренько. Я быстренько, я быстренько. Все, мы ждем вас внизу. А сейчас только что, вот как шарахнуло. Ой, сейчас я, а, все, сейчас я проверю воду и это. Вчера, вчера. Вот это что горело, все вчера и выбило окна. Оно а же горело везде. И Он у нас еще Это арка горела. И пристройка. четвертого он и Это дома. А у нас вахнуло. Я думала, видите, все перемирие будет. И как-то поверят. Перестанут стрелять, да? Перестанут, и, да, но невозможно вообще. Вот мы только вышли, в коридоре, в коридоре стояли, сильно прилетело, наверное, где-то вот, Чиводвор или не где-то, где-то там, оттуда волна такая была. Мы в коридоре стояли, в подъезде. Спасибо вам большое, спасибо. Все, да, с Богом. До